Сказка возвращается. Я его обожаю. Раз, два, три. Обалденный, настоящий, конечно. Искренне ваш друг, российский Дед Мороз. Солнечногорье, 17 декабря. Решетки они были. В основном это для того, чтобы дети маленькие не могли попасть, вывалиться в окно. Установить такой элемент безопасности на окнах в подъезде первого дома в Ржавках попросили жители. Голубой цвет стен тоже выбрали они, потому что не маркий. Косметический ремонт этому дому в годах, он самый старший в поселении, был необходим. Перезагрузка удалась, раз о прежней жизни подъезда здесь мало что напоминает. Плохо было, поцарапано было везде, покрашено было. Такими нецензурными словами написано было, все сделано как положено. На все про все ушло 150 тысяч и 2,5 недели работы. УК проводит ремонт в 9 подъездах поселения. Примечательно, что без помощи подрядчиков. Свои кадры проверенные, ведь все делают на совесть и для себя. Сами живут в этих же домах. Директор УК тоже местный. В работе считается с мнением жителей. Мы совместно с администрацией проводили собрание жителей в этих домах, где принимали жители непосредственное участие в выборе цвета покраски подъездов, соответственно, и работы, которые необходимы были сделать в этих подъездах. В третьем доме часть подъездов готова, в 2 других ремонт продолжается. Где прикручивают лампочку вместо Ильича светодиодную, где зачищают стены под покраску. К 1 ноября уже завершат. Жители ремонт ждали, так что пару недель неудобств. Потерпеть готовы. Конечно, нужен. 50 лет дому. Нужен, конечно. Всегда нужен. Хорошо бы лифт сделали на 5-й этаж. Пожелания учтут, как прислушались к просьбам жителей при ремонте подъездов в этой многоэтажке. Входную дверь поставили со стеклом. Для того, чтобы было удобно входить и выходить, свет падает как вовнутрь, так и сюда наружу, и людям удобнее гораздо выходить. Ремонт подъезда закончили в августе, сделали все по стандартному набору и покрасили лифт. Бытовое обрамление было тоже перекрашено, потому что лифт установлен, по-моему, в 2008 году, заменен, и выглядит на сегодняшний момент практически лучше, чем тот, который установлен в 2012. Все для людей. А они что? Уже разрисовали покрашенный лифт и расковыряли новую краску на стенах. Видно больше не за свою работу, а за людей, которые живут в этих подъездах. Обидно то, что лампочки почему-то, которые мы установили, светодиодные, меняются или выкручиваются на более дешевые. Непонятно, почему жители сами не следят за тем имуществом, которое находится непосредственно у них в подъездах. А в этом подъезде ремонт уже закончен. Жители обещают чистоту и порядок сохранить. Даже вот такую памятку на свою дверь повесили. Друзья, подъезд наш общий дом. Чужие редко ходят в нем. Дадим все вместе грязи бой и уберем все за собой. Так что, хотите жить в чистоте, начните с себя. Это легко, если представить, что ваша квартира начинается со входной двери в подъезд дома. Катерина Дудка, Асхат Вольф. Наше время.